Дана проектна кошторисна документація була розроблена ще в минулому 2016 році. Пройдені експертизи, проведено затвердження проєктно кошторисної документації виконавчим комітетом Лубинської міської ради. Відповідно до цього, кошторисна вартість даного проєкту складає до 50 тисяч, що відповідає, як ви сказали, тендер. Тендер проводиться лише при вартості робіт більше одного мільйона робіт. А тут просто дані роботи, договір висвітлюється у Прозоро, завішається, визначається, фіксуються всі дані. Бо дані роботи виконуються через Прозору. Виконуються роботи, як ви бачите, на мій погляд, якісно, вчасно. Люди не зважають на свій час, працюють і в темну пору доби. Проведено було вуличне освітлення додатково для того, щоб зняти асфальтобетонне старе покриття і намісто нього покласти, покласти нову тротуарну плитку. Роботи проводяться. Приймаються інженером з технічного нагляду, який являється незалежним технадзором, який не працює у нас у відділі. Він працює по договору, має відповідні ліцензії, роботи провіряються, але і працівниками відділу проводиться догляд за виконанням даних робіт. Хочу сказати, що дане підприємство виконує вже не перший об'єкт у місті Лубни. в минулому році. Ними була виконана алея. у центральному парке нашего места. Можно посмотреть, как выполнены работы там. Думаю, не хуже будут выполнены тут. Компания Мирстройком. Владимир меня зовут. Кладем плитку, укладка плитки. Производство укладки плитки. благоустрием занимаемся городом. Снимаем верхний слой, чтобы плитка была в с бордюром. Там, где надо, поднимаем. Там, где надо, снимаем, трамбуем. Это несколько раз. Вибро ногами виброплитой, утрамбовываем, чтобы плитка никуда не ушла. под уклоном по нитке по уровню и кладем да чтобы ровненько чтобы вода уходила везде чтобы нигде ям не было чтобы ровно было ту плитку мы сами производим как бы так что она качественная уже не первый год здесь работает Ну, также у нас есть ночные бригады, мы работаем и ночью, как в любых цивилизованных странах, чтобы как бы, днем было где людям уже пройти, то ночью уже кладем, чтобы утром уже на утро как можно быстрее людям было удобно ходить по красивому тротуару. Мы за чистые дороги, за чистые тротуары, за красивый ландшафтный дизайн вокруг, чтобы люди ходили и получали удовольствие от того, что идут по чистой красивой дороге. Все нравится, отлично. Дай бог, чтобы везде вот так сделали. Весь город, чтобы красивый у нас был. Отлично. Молодцы, на кинец, ямы, что тут было. Мы работаем не в первой области, ну, в не первом городе в области. И в гребенке мы работаем, ну, везде, по всей области. То вот мне лубны больше всего нравится, где мы работали. Здесь люди всегда добродушные, все, всегда все говорят спасибо. Ну, как бы вообще работа такая. Вот где если мы едем куда-то в какой-то другой город работать, то обязательно вот за всю работу, там 2-3-4 дня, бывает на неделю, на месяц, вот кто-то приходит, что-то приносит, чаек, пирожки. Так что люди очень доброжелательны, особенно в лубнах.